Глава 3.1.4.4. Созерцание ветра, воздуха. Глядите на колышущиеся ветки деревьев. Ни ветер, ни воздух нельзя увидеть непосредственно, поэтому созерцайте проявление ветра воздуха в виде движения ветвей. Не думайте, просто колышущиеся ветви. Влево, вправо, вверх, вниз. Вот они колышутся, а вы на них смотрите и смотрите. Вот, пожалуй, и все мои варианты подготовки к горизонтальному полету анапаны. Может, со временем вы найдете что-то свое, какой-то свой подход, и это будет прекрасно. В истинной буддийской медитации есть канва, русло, но нет жестких рамок. У йогина всегда должно быть пространство для внедрения собственных рацпредложений в медитацию. Никто не знает ваш ум и ваши особенности так хорошо, как вы сами. Надеюсь, вы уловили, в чем смысл подготовительных медитаций. Нужно чем-то занять и успокоить ум перед анапаной, которая приведет вас к поглощению джхани. Если ум ничем не занять, то он, по привычке, пойдет в прошлое или будущее искать там каку. А мы его туда не пускаем. Мы пытаемся удерживать его в настоящем моменте, давая ему правильный объект. Все очень просто.